Доброе утро, Якутия. 12 марта на календаре, день недели, четверг. Это утро вместе с вами встречаю я, Катерина Винокурова. Вне зависимости от местности, где вы проживаете, в каком районе, в каком улусе, какая бы погода ни стояла, в нашей студии всегда тепло. И это тепло мы готовы дарить вам через экраны телевизоров. Впереди у нас много всего интересного. Наша большая группа «Утро Якутии» подготовила для вас, как всегда, самое полезное и интересное. Ну а давайте теперь познакомимся с что же нас ожидает за окном сегодня. Итак, в центральных районах на 6 часов утра температура воздуха составила 8-11 градусов. Сегодня днем ожидается также до 11 градусов мороза. В заречной группе от 2 до 9 градусов днем. В южных -3, -4. В Вилюйской группе -5, -7 градусов. В Нижнеленских 8 и 11 градусов мороза. В западных от 2 до -14. В Колымандигирской группе -6, -18 градусов. В Янских от -8 до -12. На северо-западе -16 и -30 сегодня в Саскылахе. В 6 часов утра температура воздуха в городе Якутске составила -10 градусов, атмосферное давление 754 миллиметра ртутного столба. Ветер северо-восточный 2 метра в секунду. Сегодня днем нам обещают сильный снег. Ветер северо-восточный со скоростью 4-9 метров в секунду. Температура воздуха -2, -4 градуса. Поэтому одевайтесь теплее. Как говорится, погода очень обманчива. Ну а с суровых, скажем так, якутских морозов мы переносимся в Малайзию. Многие мечтают попасть в книгу рекордов Гиннесса, но Пратап Муньянди из Малайзии даже и не пытался туда попасть. Рекорд сам нашел его и спрятался, не поверите, во рту. У 42-летнего инженера обнаружили 42 зуба. Это на 10 больше нормы. Часть из них растет вторым рядом, напоминая пасть акулы. Сам мужчина узнал об этом совершенно случайно 3 года назад. Сидели с родней, пили чай, заговорили о зубах и давай считать. Стоматологи говорят, что будет еще 2 зуба. Теперь Пратап – звезда и рекордсмен. И самое забавное, он работает в нефтегазовой отрасли. Говорят коллеги, теперь в шутку просят его не сверлить землю, а просто улыбнуться. Эффект тот же. Ну и потому, если у нас в Якутии также закончатся буровые остановки, никакая здесь бормашина не нужна. Достаточно пригласить Пратапа из Малайзии, улыбнуться, и скважина готова. Ну а с таких вот позитивных новостей переходим к более серьезным. Передаю слово своим коллегам из информационной службы. Доброе утро, Якутия. Последние новости к этому часу. В республике дан старт командно-штабным учениям. Они продлятся 2 дня и включают отработку различных сценариев реагирования на чрезвычайные ситуации. В первый день основное внимание уделено вопросам прохождения весеннего паводка, включая организацию эвакуационных мероприятий, развертывание пунктов временного размещения, а также порядок оказания финансовой помощи гражданам, пострадавшим от подтоплений. Во второй день участники сосредоточатся на вопросах предупреждения и ликвидации природных пожаров. На строительстве Ленского моста возобновили буровые работы. Машины задействованы на 3 ключевых участках правобережья – опорах номер 16, 19 и 22. На опоре номер 16 строители уже приступили к бетонированию буронабивной сваи. На опорах 28 и 29 строительная готовность свайных оснований превышает 60 и 70% соответственно. По словам подрядчика, возобновление бурений является плановым шагом, привязанным к климатическим условиям региона.
В России могут упростить трудоустройство для молодых мам. Комитет Госдумы по труду поддержал законопроект, запрещающий устанавливать испытательный срок при приеме на работу женщинам с детьми до 3 лет. Сейчас такой запрет действует только для матерей детей до 1,5 лет. По данным Комитета по труду, в стране около миллиона женщин. Они находятся в отпуске по уходу за ребенком, но лишь 76% из них возвращаются к прежнему работодателю. Депутаты рассчитывают, что новая мера поможет укрепить институт семьи и материнства и облегчит возвращение женщин к профессиональной деятельности. На базе Института гуманитарных исследований состоялся круглый стол, посвященный истории Второй Камчатской экспедиции под руководством Витуса Беринга и деятельности Тамгинского железоделательного завода. Участники обсудили роль Якутии в организации академических экспедиций Российской академии наук и вклад региона в освоение Дальнего Востока. Особое внимание уделили Тамгинскому заводу, построенному в XVIII веке для обеспечения экспедиции Беринга с железными изделиями. В работе круглого стола приняли участие представители научного сообщества, Русского географического общества и Владивостокского морского собрания. Деятельность и завода, и вторая Камчатская экспедиция, они были очень важной вехой в процессе, во-первых, освоения русским населением территории Якутии, а во-вторых, в процессе вхождения Якутии в состав российского государства. Так что мы решили вот эту тему начать пока. И это не единственная будет конференция и круглый стол, поскольку проблема многоаспектная, мы ее с разных сторон будем рассматривать. В Якутске выявили лучшего воспитателя года. На этот раз основной упор сделали на просвещение родителей. Из 21 участника в финал вышли 10 воспитателей детских садов из разных районов республики. Конкурсанты прошли несколько этапов, в числе которых было и публичное выступление. Блиц-опрос провели родители, именитые спортсмены Василий Егоров, Игнат Чумчоев и Николай Матананов. Им было интересно узнать, какие мультфильмы стоит смотреть детям, как подготовить ребенка к школе и обсудить вопрос сохранения родного языка. Работаю я в целом 6 лет и 6 месяцев. Уже скоро вот-вот будет 7. Почему решилась на этот конкурс? Все-таки это новый опыт, новые знакомства, где можно посмотреть новый опыт своих педагогов, да, коллег, которые они используют. Я ответила на один вопрос именно по подготовке детей к школе. В целом все вопросы были именно из практики. На все вопросы хотелось мне ответить. Очень поднимала активно руку. Доброе утро! С 2022 года в Якутске ежегодно организуют открытые межрегиональные юношеские научные чтения имени Сергея Павловича Королева. В этом году с 28 по 30 марта пройдут юбилейные 5-е чтения. Это масштабное событие, которое собирает более 1000 школьников со всей нашей страны. Участники представляют свои научные проекты, встречаются с космонавтами, учеными и получают уникальный опыт, который помогает им поступать в ведущие технические вузы. Об этом подробнее мы поговорим с нашим гостем Алексеем Попковым, руководителем Центра цифрового образования детей IT-КУБ Якутск. Алексей, доброе утро. Доброе утро. Как мы сказали, 2 дня будут проходить чтения, уже 5-е юбилейные. Вот что готовите, что интересного в честь юбилея ожидается? Какая программа? У нас ежегодно очень много мероприятий проходит в рамках этого конкурса научной конференции. А получается, сейчас у нас 2 новых секции мы подготовили. А так ежегодно мы привозим космонавтов в город Якутск, чтобы дети познакомились, взяли автограф, поговорили с космонавтом. До этого у нас был Артемьев Олег Иванович, получается, и Чуб Николай Александрович. В этом году мы тоже привозим космонавта. Также интересные мероприятия, связанные не только, допустим, с проектами. Также у нас будут мероприятия развлекательные для детей, для участников. Ну и всевозможные выставки, конкурсы и соревнования. Ну вот сказали про гостей, это именитые космонавты, да? Кто среди экспертов, скажем так, кто будет оценивать, да, участников достаточно серьезно, да? Да, экспертов мы зовем со всей республики.
Ну и вот приглашенный космонавт тоже всегда выступает в качестве эксперта. В этом году будет Борисенко Андрей Иванович, прошу прощения, и Тимошенкова Елена Алексеевна. Тимошенкова Елена Алексеевна – это правнучка Константина Эдуардовича Циолковского и также является директором музея своего дедушки, получается. Вот. И они выступают и как спикеры, и как эксперты. А также с Института космофизики мы зовем, допустим, по секции дистанционное зондирование Земли Северо-Восточного федерального университета зовем тоже. То есть, с разных отраслей, поскольку у нас очень много секций, в этом году их будет 12, и они начинаются от рисунков детских, связанных с космосом, заканчивая дистанционным зондированием Земли. То есть ребенок может себя показать во всех, так скажем, отраслях, и из-за этого экспертов тоже мы набираем со всей республики. Ну вот вы уже упомянули, что будут новые секции, да? новые Какие это секции. и сколько? Вот, получается, 2 новых секции. Это спортивно-космический марафон, а ты записался в космонавты. Очень интересно, да. Поскольку до этого 4 года подряд, когда проходило, это все-таки были либо творческие проекты, либо это интеллектуальные проекты. Здесь мы проводим такой спортивный марафон полноценный. От каждой школы будет выдвигаться по команде, там 50 на 50 мальчики и девочки разных классов. И для них будут спортивные испытания, связанные с космосом тоже. На вестибулярный аппарат, опять же, скорость, бег. Почти такие же условия, которые в звездном городке на себе испытывают космонавты, которые готовятся к космическому полету. То есть на себе можно будет испытать. Но да? детям только. Прелести, да? Вот Вот. расскажите немного о детских проектах. Вторая секция, это получается у нас звездный наставник. Это секция как раз-таки для учителей, педагогов, которые методическую разработку, связанную с космосом, имеют. Это может быть мастер-класс, открытое занятие, там, урок какой-нибудь по физике, связанный с космической тематикой. Вот. И здесь именно учителя, педагоги соберутся и будут рассказывать свои методические наработки и тоже будут выявляться лучшие из лучших. Вот. То есть 2 новые секции, Да, да? 2 новые секции. Для спортсменов и для учителей. Ага, здорово. А о детских школьных проектах несколько слов. Ой, детские школьные проекты, как я сказал, у нас уже 12 секций, очень разнообразные. Начиная от рисунков, рисунки тоже бывают разные, это либо карандашом, либо кистью, сейчас цифровые технологии появились, 2D-графика, 3D-графика, потом появляются, допустим, инженерные проекты, связанные с IT, IT-куб, что-то своими руками, творческие проекты. Очень большое разнообразие проектов, больше 1000 участников заявляются, больше 1000 проектов заявляется ежегодно на наш конкурс. Потом первый этап отборочный, дистанционный. После на второй этап очный уже приглашаются порядка 300 участников принимают участие. Какие новые возможности открываются после участия в чтении для участников? Во-первых, для детей опыт, во-первых, встреча с космонавтом. Не каждый день встретишься с космонавтом, автограф возьмешь, может, руку пожмешь. Здесь получается опыт, дети в дальнейшем получают опыт, какие-то от экспертов наставления, они дорабатывают свои проекты. Как пример очень хороший Васильев Айтал. Он в прошлом году занял 1 место по дистанционному зондированию Земли. В этом году, буквально недавно, он занял 1 место в Москве, всероссийский конкурс «Национальное достояние России» и получил нагрудный знак серебряный еще в придачу. С этим же проектом он немножко его доработал, услышал, получается, все рекомендации, доработал и занял 1 место в России уже. Ну да, это уровень, да? Уровень. Алексей, а по-вашему, чего не хватает, чего бы вы сами выдвинули, да? Какой это, может быть, проект представили на чтениях?
Ой, скорее всего, хватает-то все. Всего. Вот просто бы, да, я хотел бы снова вернуться в детство и поучаствовать вот в таком конкурсе самостоятельно. Ну, поскольку я с IT-клуба, скорее всего, бы это связано было что-нибудь с IT, либо это все-таки было бы дистанционное зондирование Земли, потому что вот эти проекты как раз-таки решают проблемы, там, ну, начиная от города, там, загрязнения, свалки, несанкционированные карьеры, ну и заканчивая такими масштабными. Был проект у нас, изучали лаптевоморских моржей девочки на протяжении 4 лет, мониторили, и на них даже выходил фонд по защите животных, вот, который всемирный. Вот. Ну, скорее всего, что-то ДЗЗ и IT. Но вот на предстоящих юбилейных чтениях ожидается ли еще больше участников, чем на предыдущих? Ну да, интерес космической тематики все-таки возрастает. Ну, мы уже, наверное, 5-й год, получается, над этим и работаем. В этом году тоже, получается, эти наши королевские чтения в этом году, они приурочены к 65-летию выхода, полета в космос Гагарина. Скорее всего, это тоже знаменательная дата, тоже повлияет на охват участников. И ну, дети начинают увлекаться вот инженерным делом, техническим каким-то, мне кажется, да. Должно быть больше. Ну, здорово. Мне кажется, как и в советское время, сейчас у многих возникнет желание, да, когда спросят, кем ты хочешь стать, а я хочу стать космонавтом. Да, космонавтом, но сейчас космонавтика, она же тоже, может стать программистом, который будет принимать участие как раз-таки в запуске. Там, столько возможностей и профессий открывается, да, связанных с космосом. Ну и ваши пожелания участникам чтений, королевских чтений? Ну, я желаю принимать участие, не бояться выступать, принимать участие, придумывать новые идеи, не бояться рассказывать про свои идеи своим педагогам, своим родителям, чтобы вам помогли реализовать эту идею и принять участие в конкурсе и победить. И, может быть, прославиться на всю Россию со своим проектом. А то и мира. А то и мира, да. Алексей, огромное вам спасибо за участие в нашем эфире, за интересный разговор. Очень хотели бы, чтобы действительно королевские чтения в этом году открыли еще больше новых имен. И, может быть, еще космонавтов. И космонавтов, да. Ну а у нас на очереди зарядка этой недели. У вас есть еще одно утро, чтобы научиться выполнять технику японского массажа для лица. Снимаем отеки и придаем свежесть нашей внешности. Доброе утро! Сегодня я вам покажу технику японского массажа, который уберет отеки с лица. Так, мы слегка приоткрываем нижнюю челюсть и мы ладонями снизу вверх делаем похлапывающее движение 6 раз. По периферии, посередине. Это очень хорошо способствует раскрытию именно лимфатического узла на лице. Идем на второе упражнение. Ладонью мы от центра лица плотненько скользим до периферии, до ушей. И также мы скользим по шее вниз в зону под ключицы. Так мы делаем тоже 6 раз. Плотненько. Представьте то, что у вас здесь очень много жидкости скопилось, и вы хотите, чтобы эта жидкость текла по периферии, это боковую часть лица, и также стекала под ключичную зону. Очень хорошее упражнение, которое убирает отеки, особенно утром. Третья, лобная часть. Мы тоже слегка поглаживающим движением от центра к периферии мы делаем вот такие вот поглаживающие движения. С каждой стороны можете сделать по 5 раз. Всего получается 10. Упражнение 4. Здесь у нас тоже есть очень много лимфатических узел, которые скапливаются, и вы видите мешки под глазами. Что мы делаем? Берем средний и безымянный палец обеих рук, и получается от центра мы скользим по верхней глазнице и по нижней глазнице в
в сторону и встречаются все пальчики в висковой зоне. Мы очень деликатно в этой зоне работаем. Вы можете применить жирный крем или массажное масло, чтобы у вас пальчики скользили по этой зоне, верхняя глазница и нижняя глазница. Это упражнение вы можете делать с каждой стороны по 10 раз. И пятое упражнение, это последнее. Мы работаем с подъязычной мышцей. Здесь у нас тоже скапливается очень много жидкости. Да? Здесь у нас много лимфатических узел. Мы большим пальчиком проникаем прямо вовнутрь. Это у нас нижняя челюсть. Да? И делаем вот такие вот от центра опять к периферии. Мы большим пальчиком втапливаемся и делаем такие вот массажные движения. Можете сделать 10 раз. Всего лишь 5 простых упражнений, и вы избавитесь от утренних отеков, особенно под глазами. До новых встреч! А март – это время удивительных контрастов. Солнце светит все ярче, но зима не спешит сдавать свои позиции. И, пожалуй, это лучшее время для прогулок, тем более, когда городские парки подготовили сюрпризы. На озере Сайсары, к примеру, сейчас можно застать и уходящую зиму во всей ее ледовой красе. Всем любителям зимних развлечений самое время доставать ледянки и варежки, потому что лучшая пора для зимних забав наконец-то наступила. Какая же все-таки это радость почувствовать себя на минутку ребенком, когда не важно, сколько тебе лет, важно только одно – успеть скатиться с горки, пока не стемнело. Очень интересно, здорово, на коньках попробовали первый раз. Для первого раза очень хорошо прокатался. Тут очень классно и очень веселые горки. Я тут очень много где была на коньки, на квадроцикле, на вот эти горки все. Я каталась на катке, очень круто было, много раз падала. Но всегда вставала, да? Да. Ага, это самое главное. Этой весной излюбленное место отдыха якутян, озеро Сайсары, заиграло новыми красками. Если раньше здесь ограничивались лишь расчисткой и выравниванием катка, то теперь на озере развернулась настоящая ледовая сказка. В нашем парке есть комплекс ледовых скульптур, посвященных 90-летию Союзмультфильма, то есть той кинокомпании, на мультфильмах, в которых мы все выросли. И этот фестиваль, главным героем этого фестиваля выступил наш национальный мультгерой, это Току. Вокруг Току мы собрали, благодаря сотрудничеству с Союзмультфильмом, собрали наших любимых героев. Здесь можно встретить героев Простоквашино, бременских музыкантов, «Ну погоди» и многих других героев картин, на которых выросло не одно поколение. Каждый персонаж выполнен с удивительной точностью. Кажется, еще немного, и Карлсон взлетит, а шарик начнет лаять. А если вы давно мечтали о фотосессии с Эйфелевой башней, то можно сделать это, не выезжая из Якутска. Уменьшенную копию Эйфелевой башни якутские умельцы создали еще 10 лет назад. Долгое время она находилась в пригороде, но к этому сезону переехала на центральную площадку парка. Его строили 4 года. Каждый день мастера в свободное от работы время просто вот по своей инициативе. Из подручных материалов, которые у них оставались после основной работы. Да? То есть это куски металла, которые бы, возможно, лежали где-то, портили нашу экологию, да, на свалках и так далее. А тут они из ничего сделали шедевр, и он был здесь представлен. Тут Эйфелевая башня стоит, она очень крутая. Маленькая такая, мини. Можно там сфоткаться, она ночью горит зеленым. Мы тут с семьей пришли, в фотозону, фоткались. Мы почувствовали себя в Париже. А с заходом солнца городок озаряется огнями, ледяные герои, подсвеченные мягким светом, будто оживают, а каток переливается в свете гирлянд. И даже мороз в этой атмосфере кажется волшебным. Так что не сидите дома, выходите гулять. Илана Захарова, Нербун Старостин, Якутск. Да, март в Якутии еще, конечно же, зима, значит, самое время для
чего? Для зимних развлечений. Мы хотим подарить вам отличную возможность провести время на свежем воздухе и подарить 2 билета в парк льда и света на озере Саисары. Вот, если не верите, 2 билетика вот у меня в руках. И условия участия максимально простые. Нужно быть подписанными на наш телеграм-канал «Утро Якутии» и под закрепленным постом ответить на один вопрос. Какая у вас любимая зимняя забава? Мы принимаем любые ответы. Вы можете написать, что любите кататься на ледянках, играть в снежки, гулять по парку. В общем, все что угодно, лишь бы все это было от души. Среди всех ответов генератор случайных чисел выберет одного счастливчика. Поэтому желаем вам удачи и уже в ближайшее время опубликуем результаты в телеграм-канале «Утро Якутии». Ну а на календаре 12 марта, и на этот день издавна существуют приметы на удачу. А если вы в них верите, а чаще всего мы верим в хорошее, согласитесь, давайте немного о них и поговорим. Считается, что высаженное весной деревце принесет счастье владельцу и успех во всех начинаниях. Встречи с друзьями и родственниками сегодня предвещают благополучие и приятные события в будущем. Купание в источнике чистой воды укрепляет здоровье и улучшает настроение. А дарить подарки, обретать благополучие и удачную судьбу. Ну а благотворительность сегодня очищает душу и привлекает позитивные изменения. Наши бабушки и дедушки говорили, весной природа просыпается, значит и человеку надо обновляться духовно и физически. Следуя старинным правилам, легко привлечь в свою жизнь положительные перемены и предотвратить возможные неприятности. Ну а со знаменательными событиями этого дня знакомим вас далее. На календаре 12 марта. Сегодня День работника уголовно-исполнительной системы России. По народному календарю Василий Капельник. В этот день принято приносить в дом сосновую ветку. Она очищает воздух и дает здоровье всей семье. В день Василия Капельника начинал таять снег на крышах. По этому поводу говорили: «Придет Василий, и зима заплачет». Этот день в истории. В 1365 году, 12 марта, основан Венский университет. В 1832 году в балете впервые использовано платье под названием «пачка». В 1918 году в Москве возвращен статус столицы России. В 1940 году подписан договор о завершении Советско-финской войны. А в 1968 году в этот день Маврикий получил независимость от Англии. В этот день родились Василий Баженов, русский художник, архитектор, теоретик архитектуры и педагог. Владимир Вернадский, русский естествоиспытатель, мыслитель, общественный деятель. Вацлав Нижинский, русский танцовщик, хореограф. Борис Дуров, советский режиссер и сценарист, заслуженный деятель искусств России. Зураб Саткилава, грузинский российский оперный певец-тенор, педагог, народный артист Советского Союза. Григорий Горин, советский российский драматург, прозаик, писатель-сатирик. Лайза Минелли, американская певица, актриса, лауреат премии «Оскар». Ирина Понаровская, советская российская эстрадная певица, актриса, заслуженная артистка России. Именины сегодня отмечают Арсений, Василий, Кира, Марина, Николай и Сергей. Поговорили о датах. Нас радует солнечная погода, ощущается еще морозный, но уже весенний воздух. А когда меняется погода, самое время задуматься о смене одежды. Как выглядеть стильно, не выходя за рамки бюджета и соответствовать не только календарю, но и последним трендам, расскажет стилист. Всем доброе утро, меня зовут Григорьева Екатерина, я персональный стилист. Сегодня мы поговорим о доступных трендах, которые, скорее всего, уже есть в вашем гардеробе. Начну я со своего образа. На мне несколько трендов. Это принт питона, выполненный из кожи. Это сразу 2 тренда. Вертикальная полоска сейчас также будет в тренде. Скорее всего, в вашем гардеробе уже есть рубашки, брюки в полоску. Носите в этом сезоне, и в следующем сезоне они будут как никогда актуальны.
Пройдемся по самому доступному. Это тренды на цвета. По версии Pantone самым главным цветом этого сезона является цвет Cloud Dancer, облачный танцор. Это очень красивый оттенок белого, который сочетается с разными цветами и считается таким универсальным, освежающим оттенком. Далее я хочу отметить цвет. Он такой морозно-голубой, такой холодный оттенок, тоже доступно во многих магазинах, и у вас он уже может быть есть в гардеробе, поэтому добавляйте этот цвет в виде рубашек, каких-то аксессуаров, шапок, к обуви летом он будет очень красиво смотреться. Остается в тренде также оттенок оливки, травяных, какие-то зеленые цвета, тоже будет как никогда освежать и красиво смотреться в ваших образах. Нежно-розовый оттенок очень красиво будет смотреться в аксессуарах. Я думаю, у многих он у вас остался после Барби-кора, но в этом случае я рекомендую выбирать именно такой нежный оттенок, остерегаться фуксии. Он сейчас немножко опасен в этом сезоне, поэтому именно нежные оттенки розового будут смотреться актуально и стильно. В тренде также остаются цвета красные, бордовые. Меняем этой весной черный на шоколадный, либо какие-то оттенки серого цвета. Перья, бахрома, кружево – это тоже тренды, которые вы могли приобрести себе несколько сезонов назад. Если так и есть, можете доставать смело из своих шкафов, так как в предстоящем сезоне их будет очень много. Также и в прилавках в магазинах тоже вы их можете найти, и это достаточно безопасные тренды. В перьях я рекомендую придерживаться правильных объемов. Слишком тонкие перья будут смотреться уже не актуально. Чем богаче количество перьев, бахромы и кружева в вашей одежде, тем интереснее и актуальнее будут ваши образы. Color-blocking — еще один тренд. Это сочетание нескольких цветов от 2 до 5, даже более в одном образе. Так что если вы любительница ярких цветов, в вашем шкафу очень много яркой одежды, вдохновляясь показами Милана, Парижа, вы можете собрать классные луки, которые будут актуальны этим летом и весной. Анималистика — еще один тренд, который повторяется из сезона в сезон. Вы могли использовать его и в прошлом сезоне. Не забывайте, что сейчас эти принты как никогда актуальны. Это зебра, питон, также леопард не сдает свои позиции. Мода циклична, тренды также цикличны, поэтому подходите к ним с умом, выбирайте тренды, которые будут повторяться из сезона в сезон, либо будут долгосрочными. Следите за трендами вместе со мной. До новых встреч! Спасибо за полезные советы, благодаря которым мы, якутяне, знаем, как выглядеть стильно в любое время года. Красота, как говорится, требует не только жертв, но и комфорта. Но есть профессии, где комфорт и функциональность одежды выходят на первый план, а мода отступает перед суровой необходимостью. Где наряд – это не просто образ, а часть сложного механизма. И сейчас мы познакомимся с человеком, который знает о якутских дорогах все. Ее рабочий кабинет – кабина многотонного автобуса. А главный аксессуар – не сумочка, а ключ зажигания и безупречная выдержка. Сегодня в рубрике «Моя профессия» женщина, которая смело садится за руль общественного транспорта. Меня зовут Елена. Работаю водителем автобуса в МУФ ЕПАК уже около 3 лет. В профессию пришла случайно. Никогда не планировала работать водителем автобуса. В далеком детстве на машине меня учил ездить дедушка. Это было в 12 лет. Дедушка у меня был командиром экипажа Ту-154. И когда все дети советские мечтали стать космонавтами, я в свое время мечтала стать летчиком. Но летчиком я не стала водителем автобуса. Водительское удостоверение у меня всех категорий, что и положено водителю автобуса. Первую категорию, свою категорию «Б», я получила в 1998 году, в возрасте 18 лет, как это обычно бывает. Дальше, через несколько лет, отучилась на категорию «С».
и еще через год на все остальные категории. А больше всего в ЕПАКе мне нравится работать именно на пригородных маршрутах, потому что каждый день у нас разные направления. То есть не один и тот же маршрут каждый день, а каждый день разные. Выезжаешь из города и мчишься навстречу там закату или рассвету. Это здорово, потому что можно ехать и представлять, что я еду в отпуск куда-нибудь во Владивосток. Пригородных пассажиров вообще обожаю. Не знаю, пригородные, они какие-то простые, дружелюбные, они заходят, улыбаются, они здороваются. Хотя, казалось бы, добираются на работу дольше, да, и платят за проезд 2 раза больше. А вот сами по себе они как-то какие-то проще, добрее. Сложности, наверное, учитывая особенности нашего региона, это в туман сильный, в темноте. Быстрее устаешь, потому что максимальная концентрация внимания нужна. Кстати, мой автобус зовут Пуговка. Вот, я очень его люблю, ее вернее. Стараюсь качественно за ней следить, ухаживать, потому что в наших северных широтах, конечно же, техника немножко капризничает, особенно в сильные морозы, и требует гораздо больше внимания. А чтобы стать водителем автобуса, наверное, в первую очередь нужно любить технику и любить людей. Большое количество людей в короткую единицу времени через вас проходит, и, соответственно, есть, конечно, свои сложности, но в целом привыкнуть можно. То есть любую профессию надо любить, а особенно профессию водителя автобуса. Сюда нельзя приходить пробовать, понравится, не понравится. Сюда необходимо приходить и работать. Хотелось бы, пользуясь случаем, передать привет пассажирам, особенно тем, кто меня знает и кому нравится со мной ездить. Вот. Хотелось бы вам пожелать в наше непростое время, конечно же, терпения, удачи и, конечно же, оптимизма. Всем привет! Убедились, как ловко можно управлять огромной машиной на городских трассах. Наша героиня каждый день прокладывает путь для десятков пассажиров. Но ведь главная дорога в жизни каждого человека – это дорога к знаниям. И здесь нам тоже нужны проводники. Кто лучше всего знает, по какому маршруту вести учеников к успеху? Конечно же, педагоги. Далее у нас на очереди рубрика «Спроси учителя». Место, где мы находимся, это кузница мастерства, точка роста и развития педагогов всей нашей республики, директором которого многие годы работала Галина Ивановна Алексеева. Всем большой привет! Я Валентина Варламова, а это проект «Спроси учителя», где школьники задают вопросы, а у эксперта всего 60 секунд на ответ. Галина Ивановна, здравствуйте. Здравствуйте, Валентина. Вы знаете, о чем говорит цифра 5218? Не знаю. Вы именно столько раз написали «классная работа» за 20 лет работы в школе. Здравствуйте, меня зовут Эверстова Настя. Я ученица 4 А класса Амгинского лицея имени Леонида Васильевича Керенского. Галина Ивановна, скажите, пожалуйста, почему легче носить тяжелый рюкзак на 2 лямках, чем на одной? Ну, здесь просто работает простой закон физики. Это центр тяжести рюкзака распределяется равномерно на спину. Если на 2 лямках, то, конечно, распределение центра тяжести будет равномерным. Здравствуйте, меня зовут Иванов Кирилл. Я ученик 9 А класса Бердикистяхской средней общеобразовательной школы имени Семена Петровича Данилова. Скажите, пожалуйста, почему в супермаркетах цены стоят 199 или 999 рублей, а не круглые суммы? Ну, это, я считаю, маркетинговый ход. Когда смотрим цены товара, считаем слева направо. И 199 это ассоциируется с сотней, а не 200 рублей. Поэтому нам кажется, что товар стоит дешевле. А 999 это, тоже такой маркетинговый ход, когда мы считаем, что цена товара, конечно, она дешевле, чем 1000 рублей. Здравствуйте, меня зовут Неустроев Антон. Я учусь в 6 классе в Мирюнской юношеской гимназии имени Василия Васильевича Алексеева, Усть-Алданский улус. Скажите, пожалуйста, можно ли математически рассчитать идеальное расписание уроков? Конечно, можно рассчитать, тем более сейчас, когда нам в этом помогает искусственный интеллект. Расписание можно сделать идеальным. Здесь, конечно, используется комбинаторика, теория вероятности,
который как раз сейчас изучается в школьной программе. Я сама работала заучем 10 лет в школе, поэтому знаю, как мы тогда, в то время у нас не было ни компьютерных программ, ни искусственного интеллекта, но мы вручную тоже старались всегда сделать расписание идеальным. И здесь что самое главное? Во-первых, нужно учитывать санпиновские требования, то есть это когда трудные предметы не должны сразу в понедельник ставиться первыми уроками, они должны идти вторым, третьим уроками в расписании. Надо учитывать, во-вторых, количество кабинетов свободных, когда учителя могут свободно распределять между собой кабинеты. Дорогие дети, мне очень понравились ваши такие интересные, любознательные вопросы. И хотелось бы вам пожелать всегда сохранять вот такую любознательность, любопытство, для того, чтобы узнать все эти законы физики, математики и применять их в жизни. Всегда учитесь с интересом, тогда и такие трудные предметы, как математика, физика, химия, будут вам легко даваться. Желаю успехов, удачи во всем. Друзья, подписывайтесь на наши соцсети, чтобы быть в ритме образования Якутии. Весна в этом году в Якутии обещает быть особенно яркой и музыкальной. Уже совсем скоро Якутск станет местом притяжения для талантливых ребят и педагогов. Здесь пройдет международный фестиваль «Кындыкан. Душа Севера». О том, что это за событие, кому стоит участвовать и почему Кындыкан – это больше, чем просто конкурс, мы поговорим с Дорой Балдановой, директором Фонда развития культуры Якутии и организатором творческих конкурсов «Арт Севера». Дора, доброе утро. Доброе утро. Ну, Кындыкан очень красивое, необычное название, да. Для многих телезрителей оно, возможно, звучит впервые, а многие знают уже, да, о нем. Откуда оно взялось и что означает? Давайте просветим. Агентство развития творчества «Арт Севера» проводит ежегодно такие творческие конкурсы с 2018 года. В этом году у нас партнерами выступает проект «Кындыкан» и Арктический государственный университет. «Кындыкан. Душа Севера» — это название пришло, конечно, воодушевившись проектом «Кындыкан», которому в этом году исполнится 5 лет, как он действует. Это невероятная история о маленькой смелой девочке, которую я, конечно, сейчас не могу рассказывать, но не буду, потому что это очень долгая история, и ее можно посмотреть на сайте Кындыкан. Есть уже сказка, мультик, разрабатывается компьютерная игра. Ну, в общем, очень мощный, очень классный проект. Да, но все-таки большинству, наверное, наших телезрителей все-таки известен этот проект. Да, большинство, возможно, знают. И Кындыкан не только о Севере. Это вообще, мне кажется, намного... Он может по всему миру распространиться, как маленькая Покахонтас, Моана. И так что посмотрите обязательно проект Кындыкан, мультик, и почитайте сказку. Так, ну, главные цели и задачи этого проекта, да? Да. Наша главная цель — это привлечь к культуре и искусству как можно больше людей, творческих детей. Да. Не я даже скажу, а психологи говорят, если ребенок выходит на сцену, это, считай, борьба со страхом, это какое-то эмоциональное развитие. И поэтому, вот, пользуясь случаем, да, мы каждый год проводим эти мероприятия, и у нас всегда очень хорошие площадки, так что каждый творческий человек может себя проявить перед компетентным жюри, перед своими родственниками, показать, на что он подготовлен, как он выступит. И наша также задача наградить наших педагогов. В общем, устроить праздник культуры и искусства, и это, конечно же, также профориентация в нашу сферу. Да, проект приурочен к Году культуры. Да? Ага. Какая программа вообще ожидается? Что ждет участников? Это какие-то конкурсы, этапы? Вот что конкретно вот, потенциальный зритель сейчас может
для себя какую информацию получить? С годом культуры мы, конечно, в этом году ввели много новых идей, мы масштабировали. Помимо конкурсных смотров у нас также будут проходить курсы повышения квалификации для педагогов по фольклору, по хореографии, по вокалу. Будут профориентационные мастер-классы для детей, будут экскурсии. Также у нас самое отличие — это то, что у нас проходит гала-финал. Это получается 26 или 25 лучших номеров выйдут на сцену, ну, в смысле, их отберут жюри, и они выступят перед другими жюри, где они могут получить главные призы нашего конкурса. Также в этом году мы ввели нововведение, это как очное участие по изобразительному искусству и декоративно-прикладному искусству. Оно будет проходить в Центре «Патриот». Давайте немножко простимулируем будущих участников. Какой призовой фонд ожидается? Призовой фонд в этом году это 500 тысяч. Нас поддержали очень много предпринимателей, бизнеса, и поэтому у нас набрался наш очень хороший призовой фонд. Он будет не целиком для кого-то одного, да, а он будет распределяться по этим 5 лучшим номерам и, конечно же, по молодым, ну, вообще художникам. Вот. Также у нас есть призы для номинации «Самая талантливая школа» и «Самый талантливый детский сад». Получается, эта номинация исходит от того, что насколько больше видов искусств предоставит эта школа или детский сад. Также мы каждый год ежегодно дарим бриллианты для наших педагогов. Самых лучших тоже принцип один. Педагог занимается с одним ребенком или с массой. Получается, он больше привлекает в культуре и искусстве больше детей, и вот эти педагоги у нас становятся лучшими педагогами. Если занимается с массой, то больше бриллиантов, наверное. Да, у нас в этом году спонсор очень классный. У нас, кстати, большие караты. Так что стоит побороться, да. Кто будет оценивать участников? Да? Наверное, это разнообразные эксперты. Да, что в прошлом, что в этом году мы привлекаем преподавателей Арктического государственного университета. И получается, именно даже для тех, кто будет поступать в этом году, у них есть возможность выступить перед преподавателями Арктического государственного университета, показать заранее. У них очень хорошая программа подготовки далее к поступлению, так что это будет очень интересно. А далее, вот когда уже профессионалы по конкретным направлениям выберут лучших участников, они представят себя уже на гала-финале, а там уже другое жюри будет сидеть, там уже медийные личности, звезды. У нас в этом году планируется с Москвы приезд тоже. И поэтому есть возможность себя показать, возможно, дальнейшие контракты. Кто-то сейчас, возможно, впервые услышал о предстоящем фестивале. Как можно подать заявку, да, и до какого числа, наверное, да? Мы заявку принимаем через сайт до 23 марта. Наш сайт artsevera.com. Там заполняют форму, которая представлена. И после 23-го уже выйдет список участников, кто по каким дням, какие номинации пройдут по каким дням, и уже спокойно подготовятся и придут на выступление. Да. До 23 марта еще время есть, поэтому, уважаемые наши телезрители, все заинтересованные, обязательно время есть, отправляйте, участвуйте, принимайте активное участие. Дора, вам огромное спасибо за то, что пришли к нам этим утром, проснулись и проинформировали нас. Желаем успешного проведения фестиваля. Спасибо. Ну а у нас на очереди свежий блок новостей. Передаю слово своим коллегам, после чего снова увидимся в нашей студии. Мы продолжаем освещать самые заметные события. Доброе утро. С
1 апреля начнется поэтапное снижение грузоподъемности. Сезон ледовых переправ и автозимников выходит на финишную прямую. С 1 апреля допустимая масса снизится до 30 тонн, с 8 апреля до 20 тонн, 15 апреля закроются ледовые переправы в центральных районах. Проезд для всех видов транспорта будет запрещен. 20-25 апреля завершится работа переправ в северных и арктических районах. В Якутии добились впечатляющих результатов в борьбе с гепатитом С. Эффективность лечения пациентов в прошлом году достигла 99%. В рамках нацпроекта «Продолжительная активная жизнь» противовирусную терапию получили 1218 человек. Кроме того, с начала года на антитела к вирусу обследовали свыше 49 тысяч жителей республики старше 25 лет. Специалисты Центра СПИД и инфекционных заболеваний напоминают, защитить себя от гепатита С поможет обращение в лицензированные салоны для косметологических процедур, использование личных предметов гигиены, барьерных средств контрацепции, а также регулярный скрининг в рамках диспансеризации и обследования перед планированием беременности. Новые волгобасы в Якутске успешно проявили себя этой зимой. В настоящий момент по городу курсируют 38 машин, остальные 12 требуют определенных процедур, отметил директор Союзавто Андрей Косицкий. В частности, водители проходят стажировку. Основное отличие новой модели – большая вместимость пассажиров, условия для инвалидов и людей с колясками, оснащение цифровой системой и камерой. Напомню, столица республики закупила 50 комфортабельных автобусов Еврокласса. Уже в начале года новый транспорт встал на линию самых заполненных маршрутов. Единственное, то, что у нас пассажиры жалуются в холодно, но на сегодняшний день у нас стандарты между остановками составляют порядка 300 метров. И соответственно, и двери этой инвалидной, она у нас шире, чем на пазиках. Раньше у нас в пазиках, допустим, одна дверь открывалась. На сегодняшний день мы обязаны 2 дверьми работать. Поэтому есть эти нюансы. Но сегодня это физически очень сложно сделать, так скажем, утеплить этот автобус. Но будем смотреть над этим, работать. Ученики Маягатской средней школы вдоволь покатались верхом на якутском быке. За окном заметно потеплело. Дети во время перемен проводят значительное время во дворе школы. Местный сторожил и дворник школы Афанасий Бурцев катает детей верхом на быке, знакомит ребят с якутской культурой и традициями. Афанасий Петрович известен народу тем, что разводит рабочих быков якутской породы. Они очень послушные и чуткие к детям. Было очень весело, очень круто, очень вообще весело было мне. Это было очень круто. Герои Олимпийских игр Никита Крюков и Александр Бессмертных выйдут на старт вместе с якутянами в честь столетия лыжного спорта. Для обоих лыжников Якутия хорошо знакома. Они неоднократно проводили тренировочные сборы на базе лыжной школы в Алдане. Более того, Крюков в определенный период выступал в двойном зачете, представляя в том числе Якутию. Для республики это особое событие. Участие олимпийцев не только украшает юбилейный забег, но и служит мотивацией для молодых лыжников. За стартом будет особенно интересно наблюдать детям. Они смогут увидеть настоящих чемпионов и вдохновиться их примером. На этом все. Эфир телеканала продолжит программа «Утро Якутии». Оставайтесь с нами. А от новостей республиканских переходим к новостям большого экрана. Как провести вечер четверга или предстоящие выходные, расскажем в нашей киноафише. Док, нужна помощь! Мейбл, у меня идет лекция, которую ты, кстати, прогуливаешь. Привет, Мейбл! Идем со мной. Смотрите в кинотеатре «Центральный» с этого четверга. Но мы совершили прорыв. Мы создали новую технологию, которая дает беспрецедентный доступ к миру животных. Мы зовем ее «Прыгуны». О, слушайте, это же как «Аватар». Это никакой не «Аватар». Анимационная студия Pixar вновь оказалась в центре внимания благодаря своему новому проекту мультфильму «Прыгуны». Первая волна рецензий, появившаяся в интернете, демонстрирует редкое единодушие среди критиков. Рейтинги достигли впечатляющих 97%. Такой результат Pixar не удавалось повторить уже много лет, если не считать успеха «Тайны Коко» и первой части «Головоломки». Отменить все дела на сегодня. Давайте поприветствуем Мейбл.
В центре сюжета девочка по имени Мейбл, которая решается на необычный эксперимент. Она переносит свое сознание в тело механического бобра. С этого момента для нее начинается совершенно новая жизнь, наполненная неожиданными открытиями и сложными испытаниями. Мейбл предстоит научиться понимать обитателей леса и раскрыть для себя загадки окружающего мира, который теперь кажется ей совершенно иным. Особый акцент критики уделяют юмору и оригинальности сценария. По их мнению, авторам удалось создать уникальную атмосферу, в которой сюрреалистические элементы гармонично сочетаются с глубокими темами взросления и поиска себя. Такой метод делает мультфильм интересным не только для детей, но и для взрослых, которые смогут увидеть в истории Мейбл собственные переживания и воспоминания. Не думаю, что нужно их прямо-таки давить. Давить! Давить! Страсти какие! Прыгуны! Фильм «Невеста», ремейк «Невесты Франкенштейна» 1935 года добралась и до России спустя неделю после раннего запуска по всему миру. Картину можно будет посмотреть в русском дубляже с 14 марта. Фильм расскажет про монстров Франкенштейна. Вместе с доктором он отправляется в Чикаго и пытается создать себе спутницу жизни. Однако между создателем и творением вспыхивает настоящий роман, привлекающий внимание общественности. Главные роли в ленте сыграли Кристиан Бейл, известный по фильму «Темный рыцарь», и Джессика Бакли по фильму «Гамлет». Мы желаем вам отличного настроения и приятного просмотра. Ну что, вот такие вот премьеры обещают на этой неделе на больших экранах в кинотеатрах. Поэтому приобретайте билеты заранее и проводите свой досуг с пользой и интересом. Ну, а лучше всего всей семьей. На этом я с вами прощаюсь. Отправляю вас в новый день, в этот четверг. Пусть у вас все обязательно получится, все реализуется так, как вы этого хотите. Хорошего настроения. Увидимся завтра.